Добрый день! Приглашаю всех сесть удобно на коврике, скрестить ножки, вытянуться за макушкой вверх и приступить к небольшой разминочке. Мы будем с вами делать вдох, глубокий вдох, ручки через стороны вверх и выдох вниз. И еще разок. Вдох, наверх, потянулись. Выдох, укладываем ручки на животик. У девочек левая ручка спереди, и по часовой стрелке мы просто проглаживаем наш животик. Столько раз, сколько хочется. По часовой стрелке гладим наш животик. Замечательно. Переходим на любимую шейку. Мы будем наклонять голову вниз, поворачивать по диагональке и поднимать на бок, подбородок вниз, обратно сторона и выросли. На бок, подбородочек вниз, обратно и поднялись. Замечательно. Помним, что опуская голову на бок, мы с вами противоположным ушком стремимся вверх. Небольшие покачивания переходят полностью в раскачивание всего тела со стороны в сторону. Шея допивает движение. Можно шею не задействовать. Слушайте себя. Да, все глубже и глубже. Добавляем плечико и добавляем крыло. Чувствуем себя свободными, легкими, как птицы. Начинаем парить. Одно крыло, второе крыло. Одно, второе. Летим. Хорошо, прилетели. Раскрываемся на вдохе, на выдохе прокручиваем руку внутрь, специально приподнимая плечико. Прям максимально. Внутрь и наружу. Хорошо. Развернули. Точнее, раскрыли пальчики врозь. Несколько раз проработали кисти. Запястья вверх-вниз. Растянулись. Удлинились и, перехватывая ручку, мы дотягиваем бок, затем мы идем на диагональ, возвращаемся в сторону и меняем. Удлинились, слегка ссутулились, потянулись руками вперед, расширили лопаточки. Хорошо, вытянулись и по одной ручке мы тянемся вверх. Одна, вторая. Очень хорошо вытянулись. И несколько раз приподнимаем плечики. Вверх и вниз, вверх и вниз. Да, поставили ручки, краешки пальчиков на плечи и переходим на вращение. Сижу я под шум прибоя, а сейчас записываю под стрекот кузнечиков. Вы молодцы, растянули руки, удлинились, разверните ладошки наружу. И начинаем с небольших скручиваний. Можно делать с маленькой амплитуды, совсем с небольшой, потом увеличивать. Не забываем всегда удлиняться вверх за макушкой. Сгибаем ручки и начинаем по диагональке вытягивать одну руку, потом вторую. Прекрасно. Снова вытянулись, развернулись, упираемся ручками в коврик и удлиняемся по диагональке вдаль. Остались в диагонали же округлились, вытянулись, снова округлились и по сторонам ручки развели и наше движение вперед, в сторону, выросли. Удлинились, развернулись, упираемся в пол, за макушкой себя вдаль вытягиваем. По диагонали же делаем округление. Поднимаем ручки, снова округляемся. И ручки у нас вверх и в сторону. Собрались вверх и через центр выросли. И только по центру несколько раз тоже движение
Раскрылись, закрылись. Помним, вперед вдох, назад выдох. Хорошо. Ножки. Широко поставили ножки и чередуем. Хотим обе ножки опустить в пол, и правое и левое бедро стремятся к полу. Добавляем скруточку. В скрутке мы тоже удлиняемся вверх. Чувствуем, как приятно вытягивается бок, спинка. Поменяли сторону. Удлиняясь вверх, обернулись назад. Вернулись на центр. Собрали бабочку. В своем темпе, как хочется, мягко ли, плавно ли или быстро, полетели крылышками. Летим, летим. Дальше я упираюсь руками и отдаю весь вес тела рукам. На кулак, на ладошку встаньте и полностью расслабленной поясничкой повисите. Найдите удобный упор в руках, и как только вы сможете расслабить спинку, очень приятное движение. Потянулись вперед, покачали плечиками. Супер. Поехали дальше. Упираемся носочками, превращаемся в такую балетную бабочку. Вытягивая ногу, мы делаем пару пружинок назад и опускаем. И снова вытянули и опустили. Делаем 3-4 раза. Если ножка полностью не вытягивается, это совсем не беда. Вторая нога. Пару покачиваний назад и вернуть ножку. Покачали и вернули. Угу. Хорошо, попружинили ножкой назад и вернули. Корпус тянется вперед, а локтями мы расталкиваем коленочки назад. Подержали. И будет у нас опускание и раскрытие. Можно рукой помочь себе раскрыть ножку назад. Стопа падает на внешний край. Внутрь, наружу. Поработали, потолкали. Угу. И согнутую ножку мы переставим чуть-чуть ближе к себе. Я держусь за пятку, чтобы корпус не убегал на бок. И точно ваша пятка – это центр между груди. Мы тянемся вдаль. Расслабьте голову, положите ее на пятку. Замечательно. Поменяли. Ножка внутрь, наружу. Мягко. Раскрываем, закрываем. Угу. Подержали разворот. Завернулись двумя плечиками на ножку и устроились. Легли, покачались или замерли. Можно, конечно же, лежать дольше. Вытянули обе ножки, удобно сели. И мое любимое движение. Поехали. Сели на красивую лошадь и поскакали. По сути, мы меняем угол наклона таза. И полукруги корпусом. Вперед уходим грудным отделом, не сутулись. Как будто ныряем вдаль и выросли. Стопы держите или сокращенными, или вытянутыми, как вам приятней. Угу. И теперь такими выстилающими движениями мы ложимся, покачиваясь справа влево. Поддержите себя у правой, у левой ноги. Перетеките в наклон, то на одну ножку, то на другую. Все мы делаем здесь довольно быстро, не зависая. Выросли, превратились в волну. На вдохе вниз, на выдохе вверх. Есть, собрали бабочку. И наше легкое завершение. Мы просто сделаем приятный, комфортный наклон. И локтями, упираясь в наши бедра, толкнем ножки еще ниже. Макушечкой стремимся вдаль. И на этом наша небольшая приятная разминка подходит к концу. Снова вдох. Глубокий вдох, ручки через стороны.
выдох вниз. Третий раз. Вдох, выдох. Снова ручки укладываем на животик. И по часовой стрелке погладим себя еще. Руки свободно в комфортной, удобной позе. Поставьте на коленочки. Просто переведите свое внимание на дыхание. Комфортный вдох. Такой же мягкий выдох, без задержек. Ощутите себя в пространстве. Пройдитесь внутренним взором по всему телу. Все участочки осветите ярким золотистым светом. И когда готовы, возвращаемся в жизнь. Прекрасного вам дня!